Друзья, добрый день! Сегодня кратко расскажу, для чего нам нужен коллаген. Сейчас как раз коллаген со скидкой идет, с очень хорошей скидкой. Этот коллаген, скидка бывает не так часто. У меня вот он коллаген оригинальный. Сейчас я заказала ваниль и черника. Я в тот раз заказывала и принимала ваниль и чернику. Мне больше понравилось как-то. Вот. Что такое коллаген? Коллаген — это наш каркас, который поддерживает нашу кожу, сухожилия, суставы. И в первую очередь надо принимать его, когда для профилактики, я считаю, а не тогда, когда уже суставы болят и заскрипели. Особенно архион показан тем, кто занимается спортом, танцами, артисты балета, например. У них идет повышенная нагрузка на все, особенно на суставы, на сухожилия. Но обычному человеку тоже нужно его принимать, потому что пища у нас сейчас не сбалансированная, и недостаток коллагена сказывается. Вот бывает рыбный коллаген и коллаген млекопитающих. Что выбрать? У нас рыбный коллаген, высокоочищенный из рыбы тилапии. И он основные аминокислоты, пролин, гидроксипролин и глицин в составе, которые являются основными, когда синтезируется каркас нашего организма. И рыбный коллаген, он короткоцепочечный и усваивается быстро, хорошо, без затруднений. Плюс ко всему прочему здесь есть натуральная аскорбиновая кислота, L-аскорбат натрия, которая тоже усваивается. Сразу же подчеркну, для хорошего усвоения коллагена нужно достаточного количества гиалуроновой кислоты, аскорбиновой кислоты и кремния. Скажете, эту гиалуронку, конечно, дополнительно можно принимать. В составе здесь только аскорбиновая кислота, как я сказала. Кремния и гиалуроновой кислоты здесь нет. Их дополнительно надо принимать. Вот. И кремний из наших продуктов, есть отдельный продукт кремний, почему-то он исчез пока, видимо, что-то решается с этим. Я вас обрадую, что кремний содержится в нашем пике, природный инулированный концентрат. Его принимать нужно по чайной ложке утром натощак за 30 минут до еды. 20 дней принимаете и 10 дней отдыхаете. И он хорошо сработает. Аскорбиновая кислота, я сказала, в составе есть. Гиалуроновую кислоту тоже курсами нужно, друзья, пропить. Некоторые говорят, что мы едим холодец, но холодец вы каждый день не кушаете, во-первых. Во-вторых, он усваивается гораздо хуже. И там длинноцепочные белковые цепочки. И результат вы, конечно, увидите, но усвоение будет затрудненным. Сразу же хочу сказать, что чтобы хорошо усвоился коллаген, я уже сказала, что нужна аскорбиновая кислота, гиалуроновая кислота и кремний. И еще хочу сказать, из продуктов питания очень хорошо помогает усваиваться коллагену, это перловка. Крупы, не очищенные, не шлифованные крупы. Орехи. Очень рекомендую почаще использовать перловую кашу. Ну, не только каши, с перловки все что угодно можно приготовить. Усвоение будет проще и легче. Вот. Почему же у нас организм сам вырабатывает коллаген, но после 35 лет выработка коллагена резко снижается. С чем это связано? Это связано с половыми гормонами. Фолликулярный аппарат наш начинает истощаться после 35 лет, девочки мои. Запомните этот возраст. Он, конечно, полностью не прекращается выработка половых гормонов, но снижается. Так устроен наш организм, ничего с этим вы не сможете поделать. Чтобы поддержать наши половые гормоны, у нас есть замечательные продукты хронолонг, изофлавоны соя и дикий ямс. Их можно использовать курсами с 35 лет. Но это тема отдельного разговора. Но я коснулась этой темы, потому что коллаген без половых органов, без половых гормонов плохо усваивается. Поэтому девушкам, кому за 50+, коллаген рекомендуется принимать на постоянной основе. Выработка совершенно сокращается, снижается. И это видно на лице, скажем, на коже. Кожа становится сухой, дряблой, овал лица опускается и начинает болеть, скрипеть суставы. Тут доказательств не нужно, по-моему. Но коснусь еще того, что всем ли можно коллаген? Коллаген можно всем, если у вас процесс усвоения белка не нарушен. Это же белок, пептиды, коллаген. Если белок не усваивается, плохо усваивается, это можно увидеть по таким анализам, как общий белок. Общий белок должен быть в норме от 60 до 80, в среднем 70-73 грамм на литр. И если этот белок очень низкий, или вы не кушаете белок, или он у вас не усваивается,
То, что белок не усваивается, можно по анализу КАЛа определить, К-программу. Там все покажет, что у вас усваивается, или вы все, что принимаете, у вас прямым ходом идет в канализацию. Вот. И чтобы усвоился белок, нужно наладить хорошо работу желудочно-кишечного тракта, чтобы не было запоров, чтобы был налажен желчеоток. И если есть недостаток ферментов, нужно принимать ферментные препараты. Их много. Например, фистал, крион. Приходится принимать, потому что если белок, дефект этих ферментов, которые расщепляют белки, или какие-то заболевания способствуют этому, но белок у вас плохо усваивается. Принимая в таких случаях коллаген, вы пользу не получите. Поэтому сначала у нас очень хорошие продукты по очищению организма. Высокая зашлакованность тоже ведет к тому, что белок не усваивается. Нужно почиститься, наладить желчеоток, чтобы не было запоров. Прекраснейший продукт для детоксикации – это L-глютатион, глютатион наш. Неправильно немножко выговорила название. Это самый-самый король антиоксидантов, который налаживает работу печени, поджелудочной железы и кишечника. Всем, у кого есть проблемы, рекомендую этот продукт. Он работает великолепно, особенно наш сибирского здоровья. Он усваивается и доходит до каждой клеточки. Если вы наладили работу желудочного кишечного тракта, если у вас белок хорошо усваивается, то коллаген вам можно принимать, даже нужно. Но без коллагена наладить работу суставов вы полностью не сможете. Так и так вам нужно будет это сделать. Еще осторожно тем, у кого молочная кислота высокая и имеются камушки в почках, камни в желчном пузыре. Это говорит о том тоже, нарушен желчеоток, нарушено усвоение белка. Любой, как лекарственный препарат, так наши БАДы, БАДы это здоровое питание, нужно хаотично, вот где-то услышал, где-то кто-то сказал, продуманно принимать. У вас есть для этого консультанты. У нас есть врачебно-консультационный центр, можно посоветоваться с ними. Но у вас есть свой врач, терапевт участковый. Можете сдать анализы и посмотреть, как у вас там с показателями. Вот. Вот такие мои рекомендации, друзья мои. Но коллаген сейчас с очень хорошей скидкой идет. Воспользуйтесь.